Так, ну что, стук в головке, часть третья. Скажем так, финальная. Собрал я головку, но единственное, что еще здесь не нарезал резьбу и шпильку не выточил, токарь забухал. Вот. Пока этого я еще не сделал. Ну, в целом слушаем. Так. Все четко, лезгочет чуть-чуть клапана, не клапана точнее, ну клапана, да, назовем это, зазоры чуть увеличены, сейчас это приработается. Все четко, значит, какой вывод я делаю? Все-таки, наверное, я распиздяй, плохо притер выпускной клапан, выпускной точнее, извиняюсь опять. Плохо притер выпускной клапан, вследствие этого он хлопал по клапану, по седлу, и получались такие хлопки. Плюс я менял седла здесь, соответственно непонятно какого качества еще седла. Вот, и плюс луганские клапана тоже не самые лучшие, я уже говорил по поводу их качества. Здесь стоит импортная. Пружины стоят, кстати, вот тоже рассказывал. Все работает, как видите, все функционирует. Так что, скорее всего, из-за плохой притирки клапанов. Ну, либо же посадочное место под направляющий тоже подразбито. Но я думаю, скорее всего, притирка клапанов виновата. Вот, из интересного, купила себе такую лопату, наконец-таки, саперную. Ух ты. Вот такая вот лопатка. Сейчас покажу. Вот она, тут даже какое-то клеймо стоит. Березка, ТУ, УТК. Выбито. Отштамповано клеймо. Дата выпуска, но я сомневаюсь, честно, что это 85-го года лопата, поскольку все-таки очень она хорошо выглядит. У продавца спрашивал, военная, не военная, так он не особо охотно разговаривал, но сказал вроде как военная с охраной, но с охраной. Но, честно, я сомневаюсь. Значит, что, лопата из достаточно толстого металла, если видно. Плохо телефон фокусируется. Ну, короче, здесь боюсь оценивать его, но я думаю, миллиметра 3 хороших есть. Вот. Ее надо будет заточить. И обошлась она мне всего-то 500 рублей. Не знаю, дорого это или нет. Но в целом я доволен. Мне нужен был именно такой инвентарь. Поскольку если на нем застревать в лесу, то, конечно, вытаскивать его целая жопа. А так с лопаткой там подкопал, там-сям. Я его плюс заточу, он будет еще как нож. Короче, охрененно. Вот. Вот такая вот история. Поэтому, если не можете сами, не знаете как, лучше, конечно, отдать специалистам. Ну или будете вот так вот опытным путем, как я. Я ремонтировал головку сам первый раз. Не знаю как, что, все это смотрел. Вот, но итог очевиден. Одну сделал хорошо, вторую сделал плохо. В итоге мучился. Ну, надеюсь, сейчас все будет нормально. Все, всем пока, всем счастливо.